что некоторые спрашивали, а как будет, когда будет идти дождь, там будет все в салон попадать. Нет, оно вообще не открывается. Есть сенсоры, которые реагируют на дождь, они ее не откроют просто. Ну что, залазим назад, смотрим. Сзади удобнейшие столики. Кстати, это прикольно. Ну, реально, это прикольно. Поставил компьютер себе что-то работать и еще что-то делать. Я не скажу, конечно, что это прям представительный класс, чтобы сзади сидеть и что-то делать. Но, по крайней мере, оно есть. И оно здесь точно не лишнее. Здесь идет этот вот кармашек для всяких очень важных документов. Что самое интересное, здесь дверь, получается, тоже закрывается, открывается. Можно сразу закрыть просто верхнюю часть. Это, кстати, очень удобно. Когда ты в машину залазишь в полный рост, это реально удобно.